Красота, да, Юр? Да. Послушаем, как речка шурчит. Ай, да у нас красавица зима. Ой, рассказывай про мороз воевода дозором. Расскажешь? Свои. Рассказывай. Обходит владения свои, это значит вот. Это дерево его владения. Мы сейчас вон на тот мост с тобой пойдем. Видишь, он стоит. Красота. Вода испаряется. Ты можешь рассказать про Мороза воеводу? Ветер бушует на горах, из гор побежали. Ну-ка на меня смотри. Мороз воевода дозоров обходит владения свои. Глядит, хорошо ли весна. Метели. Глядит, хорошо ли метели весны тропы забили. И нет ли где трещины, щели, и нет ли где голой Иди сюда. земли. Красивый лесосин вершины. Пушистый ли сосен вершины? Пушистый лесосин вершины. Красив ли узор на дубах. И крепко ли скованы льдины в великих и малых водах. Идет по деревьям, шагает, трещит по замерзшей воде, и яркое солнце играет в косматой его бороде. Да. Молодец. Сегодня солнце действительно у нас яркое. Идем дальше.